Добрый день, дорогие мои. Мы продолжаем разговаривать на тему «Русское чудо» на примере общины или обители в Чихачево. И я в первом фильме рассказал, какую лично я увидел социальную роль, которую играет Чихачево, в том числе и в концепции социальной деятельности Русской Православной Церкви, взяв на себя огромное количество проблемных, можно так сказать, людей разных категорий, как наркоманы, алкоголики, значит, депрессивные, бомжи и все остальные. И как могла, так и выполняла теми средствами, которые у этой общины были. А средств поначалу вообще никаких не было. То есть там батюшка начинал кладбище, храм, опахано все полями, и одна лампочка висит на одном проводочке в этом храме. Примерно в 95-м, 6-м, вот в эти годы начался уже прорыв, когда поток вот этих социально необустроенных людей просто стал колоссальным. Там 2/3 страны стали социально необустроены, им всем что-то нужно было. Либо слово духовное, либо, значит, место, где хоть раз покушать можно, либо хоть какая-то забота или работа. Батюшка как смог все это организовал. И организовал, я вам прямо скажу, вот в социальном, если вот в государственном смысле, это уже было чудо. Потому что те, кто шел похожим путем и пытался что-то сделать вот в этих же, значит, этими же способами, всех же разорили. Нашу общину, вот мы это же пытались сделать таким же образом, разорили. У нас в Заволжске, по-моему, игумен Евмений делал, разорили. Я вам, не могу вот прямо, вот я просто знаю, здесь было, а теперь нет, здесь было, а теперь нет, здесь было, а теперь нет. Вот я уж там ни имен особых, ни это. Все развалено, потому что власть церковная не хочет брать на себя такую ответственность, что вот этих людей, значит, больше того, власть церковную просит не брать на себя, на мой взгляд, поскольку созданные платные центры, они очень дорогие, дают большой доход, и поэтому в эти центры переправляются, и таким образом участвует церковь в этом доходе. Иногда им перепадает. Вот я в некоторых центрах бывал, они якобы под церковью, и они говорили: мама, не горюй, какие просит епископ от них откаты, чтобы их центры, созданные на землях церкви, остались существовать. Я уж не буду конкретно, чтобы не обижать всех и не говорить, где это я встречал, но, в общем, я вам пообещал во второй части рассказать, а в чем духовное чудо Чихачева. Но я все-таки отошлю вас еще раз к первой серии, где мы говорили о том, что когда-то была создана большими коллективами и оформлена несколькими специалистами русская оздоровительная система, которая, в общем-то, включала в себя все возможности государства, направления государственные, которые в ней бы, участвуя, решали эти все вопросы. И здесь вот в этом сериале, где мы этих специалистов представляли, сериал, который создан МВД, Министерством, Госдумой, тогда создавался Комитетом безопасности Госдумы, МВД, большим коллективом создавался, и от церкви в нем выступил патриарх. И патриарх там ставит задачи, какие духовные задачи и как их решать может церковь. И какие? Мы, конечно, сразу скажем, церковь могла бы из своего имущества предоставить
создать какие-то, значит, реабилитационные центры на землях, на зданиях, в монастырях. Ну, это все материальная часть. Духовная часть как должна была выглядеть? И я вам скажу, вопрос очень непростой. Поскольку если мы с вами посмотрим каноническое отношение ко всем этим проблемам, то мы первое, что натыкаемся, это то, что, например, за грех пьянства нельзя допускать к чаше человека 5 лет. И пятимью он должен такое нести. 5 лет где-то пробыть в трезвости. Ну а там вот, если почитаешь, что как там, значит, заставляли стоять сначала там на улице, потом в пределе тут и все остальное, уж потом прийти к чаше. Наркоманы входят в этот состав. Тем не менее, во всех реабилитационных центрах их причащают, если церковь участвует. Прям буквально сразу, как он пришел, так сразу начали причащать. Кто должен взять на себя эту смелость, выполнить вот такое духовное действие над человеком, который по понятиям, по канонам церкви не имеет права на такое действие с ним? Он не заслужил. Святая святым причастие у нас. Или как вот в Чихачево говорят, когда ты подходишь, скажи: «Прими меня, святаго Господи». То есть я пришел святой, сейчас причащусь, и ты меня прими. Вот такую просьбу предлагают в Чихачево сделать. В общем-то, это можно любую тут придумать просьбу, с какой он человек подошел. Но в Чихачево предлагают ему вот так. И это очень отрезвляет, кстати. Как это? Я что, действительно святой? Я что, правда достоин этого причастия? Многие задумываются после того, как ему эти слова сказать. Святой. Язык не поворачивается себя назвать святым. А чё ж мы тогда к чаше-то ходим? Вы что тогда причащаетесь, если вы не святые пришли? Только святаго может принять. Но в подвиге отношений с этих людей это ответственность на себя. Сказать, что: Господи, вот этот святой, да, он грязный, да, он вонючий, как он там в некоторых сериалах, значит, но он пришел к тебе, он как разбойник хочет, чтобы ты его принял. Прими его, Господи, святаго. Это должен решить настоятель. Но настоятель это может решить только в рамках чуда. Чудо. Должно свершиться чудо духовное при этом. И это не моя фантазия какая-то, не мое какое-то там придумывание. Вы просто почитайте Евангелие, и те, кто читает, те знают, что Евангелие наполовину состоит из слов Христа или из чудес Христа. Да? Он и воскрешает мертвых там, и накармливает 5000 людей голодных. Слово его чудо. Его слово действие, которое переворачивает всю жизнь у людей. Вот он вчера был Закхей, он имел благосостояние, он был начальник, а сегодня этот Закхей залез на дерево и, услышав, что стал верующим человеком. Это тоже чудо. Евангелие все чудо, если уж честно говоря. Которые вот этимологии, если возьмем, то, на мой взгляд, это обозначает примерно, ну вот, с русского, с славянского языка чу до. То есть чу мы услышали, чу услышали, да? Чу услышали до чего? До пришествия Царствия Небесного. То есть вот это свершилось до
того, как должно в Царстве Небесном. В Царстве Небесном нет чудес, там все так. Там все так живут, как у нас здесь с вами чудо. Так вот, в Чехачево произошло чудо. Батюшка, конечно, говорит, что это в него взошло в 87 году. Вдруг он понял круг, и, как я понял, он принял на себя вот эту жертвенность. Служить Господу всеми силами и всеми возможностями. И Господь явил второе чудо. Он дал ему эти силы и возможности. 15 тысяч служб с 87 года провел. 15 тысяч. То есть это практически, значит, но он последние годы там не на всех, конечно, службах был сам, но у него проведен динамик, как говорится, даже если не он служит в храме, то все равно он это слышит и молится, и делает все молитвы, значит, священника, которые должны быть при этом служении, даже если он не в храме. Но это и есть сослужение. То есть теоретически сейчас это делают достаточно часто, в том числе призывая вас, давайте вот посмотрите службы в телевизоре и присоединитесь к этим службам. Это то же самое, что отец Ионикий начал делать десятилетия тому назад, так можно сказать. Поэтому здесь явилось второе чувство. Кроме дерзновения, что я хочу и я буду это делать, появилась сила Божия здесь, которая дала человеку служить каждый день с 2 часов ночи до 2 часов дня, до обеда. Вот. Потом когда-то он спал, я не знаю, когда он спал, потому что я и вечером к нему обращался, приезжал. То есть я, честно говоря, по-моему, только один раз за всю свою жизнь приехал и, сказав, что там отец Михаил приехал, мне сказали, батюшка болен, он принять не может. Остальные все, я никогда не знал ни времени, ничего, в любое время. И вот это чудо, и это русское чудо. Когда мы слышим о богатырях, которые могли совершить какие-то невероятные подвиги, то я вам, как специалист по фольклору, у меня 5 в университете, и я очень люблю фольклор, я вам скажу, что эти богатыри не придуманные. Эти Бога ты, они как раз и получали от Бога эти силы, чтобы вот быть Ильей Муромцем, Добрыней Никитичем, Алешей, кстати, сыном попа, Поповичем, которые, конечно, гипертрофированный рассказ о том, как они это могли сделать. Как могли сделать? Вот Илья Муромец, говорят, есть былина, победил змея. И мы думаем, о, сказка какая-то, кто-то сочинил. А ничего подобного. Оказывается, это одна из былин, вот в Кинешме были язычники, Кинешма, место отдыха Ма, бог Ма, вот, Кинешма, вот, Кострома, место костра Ма, то есть место приготовления, место жертвенности Ма, бога Ма. Вот в Кинешме были язычники, и по былине из Мурома Илья приезжает в Кинешму и побеждает змеи. Что за змеи? Язычество. Что за Илья? А там, оказывается, служил некий священник Илья. И вот народ, не имея возможности записать, сложил про него такую былину. Илья Муромский. Ну, похоже, что священник-то из Мурома действительно и приехал в Кинешму служить, и среди вот этого всего язычества поднимал христианство. Подвиг – подвиг. Чехачева точно такой же подвиг. Здесь свой Илья Муромский, но он, кстати, новомосковский. Там уже земляки сказали, о, мы рады, мы пришлем фотографии новомосковска. Там храм интересный очень стоит. О, какой
храмин там деревянный. Батюшка поэтому и строил такой же деревянный храм. Новомосковцы. Вот это, можно сказать, филиал вашего храма здесь в Чихачево теперь стоит. Узнаете стиль? А ведь можно было каменный весь создать. Но батюшка видел, какой он в Новомосковске. Поэтому то, что у него такие силы, это чудо. И это русское чудо. Русское чудо в том, что происходило у него с теми, кто приезжал. То есть там чуть ли не 90% говорили, что он сразу нам говорил, что за жизнь или еще что-то. Но я вам дам послушать маленький рассказ Валентины, которая нам рассказывает еще чудеснее чудо, как батюшка узнал жизнь женщины, хотя она сюда и не приезжала, и даже не по письму. Ну вот давайте послушайте, а после мы поговорим дальше. Лечебница, настоящая лечебница. И даже если мы не понимаем это, со временем все равно понятно. Почему? Потому что жизнь меняется. Я привозила одну женщину, у них с сыном 8 лет духовной болезни. Он был очень на сильных транквилизаторах. И ее знакомая рассказала обо мне, что вот так вот я сопровождаю. Может, свозить, да? Сопровождаю, да, свозить. И она попросила написать только письмо. Она сказала, по возможности поехать нет. Я говорю, давайте я помогу написать письмо. Я ей помогла написать письмо, сформулировать. Письмо было у нее. Очередной раз я поехала, она говорит, Валечка, отвези мое письмо. Я говорю, я жду на авто, я говорю, уезжаю, жду в Шаховскую, как хочешь, как письмо мне привези. И она на таксисту попросила прислать письмо. Я батюшке передала письмо. И не ее только, 5 писем где-то, 5 или 6, отдаю письма. А батюшка мне говорит, показывает просто письма, на руку мне показывает. Вот то, что там произошло, их разлучили. А я же письма чужие не читаю, я не знаю, о ком он говорит. Их разлучили, понимаете? Поэтому такая беда случилась. Вот. И начинает рассказывать о том, я же не знаю, кто что написал, кого разлучили. Потом до меня, даже потому что я же помогала ей письмо писать. Я говорю, батюшка, я поняла, о ком вы говорите, я поняла. Вот. И он мне рассказывает, я так понимала, что о том, что в письме. Я не могла дождаться, пока из роуминга выйдем, потому что мне долго ей рассказывать, у меня, думаю, сейчас без связи останусь. Мы в Московскую область попали, я начала рассказывать. Это тебе, слушай меня внимательно, я поняла, что это тебе. Я ей минут 40 рассказывала. Она говорит, Валечка, послушай, моя дорогая, я не нашла то письмо, которое мы писали. Я всю ночь искала и не нашла. И у меня из головы все вышло. Я не знала, как правильно написать, как правильно сформулировать. Напишу, я понимаю, что меня не поймут. И она говорит, я просто написала, прошу вашей молитвы о спасении, помиловании моей семьи. Больше там ничего не было написано. А все, что он тебе сказал, это был наш разговор с моей родной сестрой. И в этот день я разговаривала с моей родной сестрой. И он весь наш разговор тебе рассказал. Она говорит, я тебя слушаю и плачу, а сестра рядом сидит. А я, говорит, на громкую связь поставила весь разговор. И, значит, она сказала, я поняла, я теперь должна сама приехать. Она приехала, когда сюда. И батюшка ей сказал, ваш сын здоров, и пусть таблеток больше не пьет. На сегодняшний момент он занимает хороший пост, работает. Ну вот, то есть вот эта прозорливость, которую кто-то говорит, что это все выдумки, кто-то говорит, что, значит, это от лукавого там или еще что-то. Это еще одно русское чудо. Я могу твердо утверждать, что оно русское, вот, хотя оно есть и у других народов, и давайте не будем. Значит, поскольку я был в научном сообществе, где, например, вот эти способы видеть какие-то вот вещи там, через стены видеть там, на расстоянии видеть и так далее. Целую большую конференцию и огромное количество
я помню, собрали детей, представляющих такие возможности. И из 700 детей 99% оказалось с явно выявленными возможностями детей русских. И так и написали, преимущественно у русских. Я считаю, что это неправильно написали, потому что там просто и были-то преимущественно русские дети. А как еще? Если их 99%, там действительно 3-4 были с Кавказа, 5-6 были евреи, и так, ну, естественно, преимущественно. Но у русских это нормальная их форма существования. И когда показывают вот этот, значит, фильм, где трое вас, трое нас, Христос посреди нас, вот этот, где эти слушали епископа, потом он поплыл, а они за ним бегом по морю. Батюшка, мы молитву не запомнили. Это свойство русского человека, как минимум. Так вот, это свойство прозорливости – это русское чудо. И батюшка им вполне обладал, и я вам скажу, что я не только у него это видел, слышал и на себе, грубо говоря, испытывал. Отец Наум 100% это обладал. Вот. Единственное, что у него не было такой потребности, как у батюшки, когда 500 человек у тебя стоит за воротами, и ты должен их как-то принять, или 300, или даже 100. Ну, у отца Наума бывало и по 100 это. И с которыми пока ждать, что он тебе все выскажет, и после захочет поисповедоваться, значит, остальным отказать, то он применял эту прозорливость, что я за тебя все быстро выскажу, и ты уже в удивлении готов исповедоваться это. Это прозорливость, это русское чудо. То, которое здесь произошло. Ну и русским чудом я бы мог назвать еще и создавшееся вокруг Чихачева ойкумену. Не путайте с эйкуменой. Эйкумена – это экуменизм. А ойкумена – это место, освященное Богом для жизни Бога избранных людей. По существу мы хотели когда-то иметь всю Русь, назвав ее Святая Русь, вот такой ойкуменой, где живут вот люди с такими свойствами, люди вот такой жизнью, и покрываемые покровом Божьим, Божией Матерью там и Богом, получают здесь свое духовное воспитание для Царства Небесного. Я вам рассказывал уже как-то вот одно из чудес, показывающее вот эту ойкумену, как мне звонит один начальник из Москвы и рассказывает: батюшка, какой-то странный сон мне приснился, я вот сплю, а там какой-то храм такой вот на горе, небольшой, значит, вот, и вокруг него вот такой светящийся купол прозрачный, как мыльный пузырь, как будто вот он в мыльном пузыре. И, говорит, там внутри все светится, внутри, а снаружи темнота, и снаружи, говорит, бесы вот на этот купол налетают, пытаются, в общем, его пробить, пытаются как-то в него ворваться. Я представил, что он говорит, и говорю: слушай, ну давай приезжай, я тебе попробую один храм показать. Он приезжает, у нас ночует, там все такое, и мы с ним с утра едем в Чихачево. И там проезжаем реку, это сейчас там заросли такие вот, вдоль дороги лес вырос, а ведь раньше было поле, тут все не было, тут чистота такая, пустота была. И вот мы проезжаем речку, начинаем подниматься, он видит этот храм, за рулем был, вышел, я вам скажу, его так вот всего затрясло, он нервно здесь заходил и говорит: это тот самый храм. Это вот это место. Вот над ним был купол,
и на него нападали бесы. Ойкумена, место духовное, это тоже русское чудо. Это русское чудо. Мне кажется, что я вот прямо могу сказать, над каким храмом есть такой купол, над каким монастырем есть такой купол. А в каком, наоборот, подъезжаешь к монастырю, а там на воротах бесы на тебя бросаются. Че ты тут приехал, какой ты тут приехал, зачем ты сюда приехал и все остальное. И по стенам бесы сидят. Как и в храмах. Как и в храмах может такое быть. Поэтому вот еще одно русское чудо. Ну и русское чудо. Священник из Москвы приехал просто потому, что батюшка его, старец, сказал: езжай там и служи. Думал, что отслужит год-два и вернется в Троице-Сергиевскую лавру. 40 лет служит в этом сельском заброшенном храме, о котором теперь знает вся Россия, да еще и за рубежом. Вот явило русское чудо всему миру это Чихачева и этот батюшка. И только бешеные вот эти на купол налетающие все время теперь пытаются: нет, это не чудо, не знаем мы здесь никакого чуда, да здесь спят на полу на грязных матрасах, как это может быть чудо? То, что русские монахи жили в пещерах в грязных и спали вообще на земляном полу, как и на Афоне, кстати, в некоторых местах, это точно по санитарно-эпидемиологических нормах у нас 90% Афона не проходит как необходимость. Вот. И 100% всех наших монастырей. Никто не может выполнить того, что требует сейчас от батюшки, чтобы везде санитарно-эпидемиологические нормы были. Но чудо-то, что вот нет этих норм, а люди есть. Чудо, что приезжают и получают что-то, получают. Они же получают чудо, и уходя отсюда и говорят: да, со мной случилось чудо. Вот, смотрите, врач, сама врач. Вот что она говорит про то, что здесь с ней было. Вот и все. И поэтому я считаю, что с духовной точки зрения Чихачева это чудо, русское чудо. Я не знаю, где в мире еще такое есть или бывает. Нет, бывает. Иногда раз возникают какие-то, по-моему, Саид Баба, да, вот помните, было это. Мне интересная есть история. Вот Сергей Михайлович Бубновский, вот он. Это великий врач, великий кинезитерапевт, у него там центров полно. Значит, кстати, он здесь у нас создал центр когда-то, и в Чихачево ездил, и считал, что здесь вот такая духовность очень помогает. И в этот центр у него приезжают люди, и занимаются, и лечатся. И... Так вот, он однажды к этому Саид Бабе был вызван, чтобы полечить ему, значит, спину. А меня спрашивает: вот я к нему поеду, это же другая религия, вот что мне делать-то? Вот, я говорю: да ладно, поезжай, раз Бог призвал, может быть, чего-то ты такое там увидишь, и что-то, что повлияет на твою, значит, или на чью-то религиозность. Ну и что он там увидел? Он увидел, что это собирает тысячи людей. Ну, в частности, один из эпизодов деятельности того чудотворца. Значит, эти тысячи садятся перед ним, и он как бы ставит здесь, что он тут читает какую-то книгу и как бы перелистывает молитву там или еще что-то. Ну, говорит, я сзади него нахожусь, а он, говорит, газету на английском языке, говорит, положил.
и читает. А они там бубнят, говорят, что-то тут. А он говорит, перелистывает, читает дальше. И приехал с полным разочарованием, что там-то никакого чуда, а здесь вот он верующий, хороший человек. Так что, дорогие друзья, из социально-государственной точки зрения это место стало чудом, потому что оно, не принимая никаких государственных вложений, без всякой помощи епархии или еще что-то, приняло, как говорят, 5 миллионов людей. Но я думаю, что все-таки поменьше, это так уж им. Но миллион я сам посчитал, что примерно должен был перебывать. И огромное количество из них получили свое чудо маленькое. Из этого чуда получили каждый свое маленькое чудо. Кто выздоровел, у кого семья наладилась, у кого с детьми хорошие отношения появились, у кого радость в жизни появилась. То есть они пришли к одному чуду, а разнесли на много чудес, на много это. И поэтому, да, можно это все закрыть. Чудо можно любое растоптать. Это как вот такой светильник. Вот взял и все. И нету светильника. Но будет ли там это чудо дальше? Я очень сомневаюсь. Потому что везде, где мы видели, как потухли эти светильники, а перечислять вам не нужно. Нет, они теплятся. Да, и на остров едут, да, и к батюшке Науму на могилку теперь ездят, и к Матронушке едут, и так далее. Но ценить чудо нужно, когда оно горит, и пользоваться его светом, а не пытаться затоптать его, а потом думать, а что тут, какое мы тут новое чудо организуем. Не знаю, какое организуем. Вот на Николая Чудотворца к батюшке приехало 300 человек, и служить пришлось в условиях, можно так сказать, которые неудобные. А храм официальный простоял. А как? Тому, кому он назначен, у него вон в Верхнем Ландихе есть служение, ему надо там служить. И все, и простоял. Вот мы проходили вокруг этого храма, честно говоря, поплакали, и лицо отворачиваешь от черных окон. И такое впечатление, что купол прорван. Вот они влетели, вот храм закрыли, потому что там на матрасах иногда спят. Так что, дорогие друзья, давайте, во-первых, ценить, что мы русские. Во-вторых, знать, что мы и есть чудо, и с нами чудо. А в-третьих, хранить это чудо, как зеницу ока. И это нам заповедовал и Господь. И Господь, храните, как зеницу ока, то, что вам дано. Давайте будем хранить. Здоровья всем, радости. Смотрю, опять 30 минут. Когда разговариваю, как-то даже не замечаю этого времени. Здоровья всем, радости, чудес побольше. Не бойтесь чуда. Не бойтесь. Какое-то такое сейчас мнение, все эти чудеса, да, от бесов и так далее. По-моему, вот те, кто не может их иметь, не имеет по своим свойствам, так и говорят, что давайте просто вот так служить, давайте просто причащать, давайте это. Вы, причащая, говорите своим прихожанам, прими меня, святаго. Вы уверены, что вы святым даете причастие, когда без чуда Божьего пытаетесь как-то их приобщить к телу Христову? Так что имейте. Будем молиться, чтобы чудеса нас не оставили, и произошло чудо возрождения нашей Руси. Вот. Ну вот,
И если будет вот таких, как Чихачева, по всей Руси много, ведь это же вот и есть то чудо, которое мы все ждем. Которое все ждем. Аминь.